я писклявлю как последняя штучка, потому что я купил себе, блядь, новые шнурки от Gucci. Я такой грязный, меня не отражают даже лужи, прикинь, блядь. Но на самом деле я лучший. Я выебал всех, они говорят, то, что я наебываю. Но на самом деле я не Громер. Бомба. Моя пайп-бомба прилетает прямо тебе в ебало. Ты такой старый, блядь, но слушаешь Скали Милана. Дебил, блядь, ебаный. Иди нахуй со своим Детройтом. Я ебал вас. Таких, как вы, блядь, пришел ко мне тройней. Я ебу их сын наебало. Давай начнемся сначала. Это всего лишь разминка перед iPhone 3. Смотри, блядь, смазкой глаза не внутри. Я смазываю хуй, он такой же твердый. А ты думаешь, что ты делаешь жестко? На самом деле это не так. Все, что я делаю, это реальный рэпак. Я фристайлю на ходу до дома. Ты фристайлишь? Ты ебаный уголовник. Йо, почти мне головку. На этом мы не закончим. Я это слышал в хую. Я бью головкой тебе по лбу. Я слышу на связи. А ты ебаная мразь, блядь. Как дела? Нормально, лучше не спрашивай. У меня все охуенно, и на жопе лишай, блядь. Лишь лишай меня спасает от этой хуйни. А я все еще готовлюсь к iPhone 3. Это будет просто пушечный сбор. После него вам лучше приходить по уборным, прятаться от меня, блядь, ебаным пидором. Я пытаюсь подражать ниггерам, которые круто читают на ходу. Да я иду, блядь, до дома, походу сейчас обоссусь и блевану прям, блядь, на клумбу. Сука. Иди, блядь, подрочи Колумбу, блядь, открой себе Америку, блядь, другое полушарие от жопы. Я все еще не дома.